я не знаю, видно, не видно. Вот осад, ну, как бы не осадок, а вот цвет такой желтоватый. Как всегда это обычно происходит в Египте. Египетское правительство, руководство страны, руководство города ни о чем людей не предупреждает, говорит, что все нормально, от всего отнекивается. Вот у меня тоже тут, я сходила, только что купила, у меня такие 2,5-литровые бутылки я купила, но если надо будет, я больше куплю. Вопрос, конечно, риторический, как остаться в живых в Египте. Вот. Вчера мой муж пришел вечером с работы и как бы в шутку говорит, что я тебе сегодня не стал звонить, чтобы тебя не расстраивать. Мне, говорит, моя мама позвонила сегодня, сказала, что в Александрии отравлена вода. Но я, говорит, позвонила своему другу, который работает в компании, как раз вот, который занимается очисткой воды, там, поддержанием безопасности. Он сказал, что это все ерунда, и то, что это якобы компании, которые продают минеральную воду в бутылках, это как раз вот их утка, которую они распустили. Вот. Но я как бы приняла это к сведению, а сегодня уже как бы я... Сегодня пятница, и когда он уехал, я прокипятила воду, смотрела, на самом деле вода желтая. Из крана течет такая достаточно желтая вода. Действительно, я не знаю, видно, не видно. Вот осад, ну, как бы не осадок, а вот цвет такой желтоватый. Наверное, не видно, я так думаю. Вот. На дне особенно очень хорошо видно, он желтый. Вот, эта вода у меня стоит со вчерашнего дня, вода желтая, вода желтая. И как бы позвонила маме, сказала, что какая-то вода странная. Вот. И пошла сейчас в магазин, думаю, спрошу в магазине. И когда вышла как раз в магазин, обнаружила, что на самом деле везде стоит вода. То есть продают воду. Вот, компания это или не компания, и насколько это действительно утка или не утка, но вода на самом деле какая-то подозрительная. Вот, сейчас покажу вам магазины, в которых продают воду. Сейчас сами, как говорится, посмотрите. То есть люди все обеспокоены. Вот, сейчас смотрите вот на видео, это видео выпущенное, кто-то, видимо, из людей снял, что происходит в реке Нил. Вот какой бардак. То есть, кроме того, что вот это какая-то пена непонятная на воде. Плюс еще там эта женщина, которая снимает это видео, она спрашивает вот у рыбаков, которые в воде плывут на лодке, она спросила у них, что с рыбой. Они говорят, что рыба перемерла вся уже несколько дней назад. Вот. А потом вы можете увидеть, что стоят вот эти мешки. Мешки наполнены дохлой рыбой. Вот. Так что верить или нет, но я на самом деле на всякий случай закупила воду. Вот, Nestlé. И как бы пью сейчас кипяченую, ну, то есть для готовки, для питья только покупную воду. Так вот в магазинах выставлена везде вода. Очень много воды везде. Сейчас к любому другому магазину подойдем. Ну, хорошо, ладно. Во всех магазинах полно воды. Стоят вот прям снизу доверху. Вот. Причем вся вода компании Nestlé. Да, на сегодня хватит. Он прям все уставлено водой Nestlé. Не знаю. Кто? Мама сюда. Вот здесь тоже вода прям. Видите? Воды. Галлоны прям. Пустые галлоны.
принципе, что ожидать, потому что мусор не убирается, ничего не убирается. Вот я иду, тут куча мусора. Просто жуть, разбросано все. А вот, кстати, стоит и египетская вода. Вот это египетская вода. Египетская вода. Что из Сирии? Местным. Хорошо, ну попробуем к соседям подойдем и узнаем, какая ситуация. Ага, сейчас я. خلص это مشكلة. المفروض بيقولوا خلصت المفروض. моя صفرة. بس لحد الآن صفرة. يعني لحد الصبح النهارده كانت صفرة. صفرة. بس هم أو الحكومة بتقول إيه؟ حكومة اسكندرية. بتقول إن المية كويسة بس مش كويسة طبعا. بتقولي كويسة؟ بس هي مش كويسة طبعا. انتوا تشربوا مية معدنية أو فلتر، حاجة تكون فلتر يعني. فلتر كويس يعني بفلتر كويس صح؟ كويس بس إيه استعمال بس مش شرب. يعني تعمل بقى شاي قهوة بتاع تخش في حاجة. إنما شرب لا. شرب مية معدنية. ماشي شكرا. Ага. Ну все, сосед сказал, что воду пить нельзя, от правительства, как всегда, никаких заявлений. Говорят, что майя куаеса, он говорит, ну, вода желтая. Вот, и говорят, что уже, в принципе, закончилось. Он говорит, но дня два лучше не пейте воду или пользуйтесь фильтром. И даже с фильтром не для питья, а именно там чай приготовить, ну то есть скипятить. Вот, ну а сосед, которого я только что встретил, он сказал, что на самом деле произошла какая-то, видимо, авария. Река Нил, она вся такая грязная. И вода желтая. Вода на самом деле желтая. Я вам сейчас покажу. Вот у меня кипяченая вода даже стоит с вчерашнего дня в стакане. Я вот не знаю, будет ли видно на просвет или нет. Вода действительно, я не знаю, видно, не видно. Вот осад, ну, как бы не осадок, а вот цвет такой желтоватый. Наверное, не видно, я так думаю. Вот. На дне особенно очень хорошо видно, он желтый. Вот, эта вода у меня стоит со вчерашнего дня. Вода желтая, вода желтая. Вот. И такая вот ситуация. Вот. И, соответственно, как всегда это обычно происходит в Египте, египетское правительство, руководство страны, руководство города ни о чем людей не предупреждает, говорит, что все нормально, от всего отнекивается. И спасение утопающих – дело рук самих утопающих. И это так во всех сферах абсолютно в Египте, поэтому египтяне, они, понятно, не доверяют своему руководству и сами пытаются каким-то образом выруливать ситуацию до того, как ситуация стабилизируется. Вот. Я тоже купила 2 бутылки воды, бутылки Nestle. Вот. И вот такая вот ситуация, то есть никому, я так думаю, что государство, так как страна перенаселенная достаточно, особенно в городах, я думаю, что руководство страны думает, да, 1 миллионом больше, 1 миллионом меньше людей, не так уж важно. Вот, поэтому сосед наш по дому тоже порекомендовал пару дней воздержаться от питья воды. Вот, ну что мы и сделаем. Я еще хотела сказать, что это мне очень напомнило ситуацию, когда наше российское правительство, когда египтяне все просили, чтобы мы открыли, чтобы Россия открыли направление в Египет, чтобы российские самолеты полетели. Наше правительство сказало, хорошо, мы откроем перелеты, но допустите наших экспертов по безопасности проверить ваши аэропорты. На что наше, я так понимаю, правительство получило отказ, и поэтому до сих пор еще не летают самолеты. То есть
египтяне хотят все делать по-своему, скрывать, иметь свои секреты, но при этом иметь туризм. И вроде бы в стране все так хорошо.